Ватикан, выявляется, что там играете играют в игры. Но на самом деле звать этого священника Боб Саймон из США и он в свою в своем Рио. Яку. А, да, ведь все же священники это на самом деле люди. В детстве у них тоже были совершенно странные желания. И с седьмого класса священник Боб Саймон хотел воплотить свою мечту в реальность и построить Ватикан в реальном его виде, так сказать, но только в маленькой-маленькой копии. Саймон постарался соблюсти максимальную точность по сравнению с действием. Ватиканом и собирал кирпички для своей работы на протяжении, кстати, двух лет. Все свое свободное и время. И главное, что треба подкреслить, что весь Ватикан был складан из цеглинок лего. И для этого было нужно 500 тысяч цеглинок. И, кстати, мы видим как раз не только сам Ватикан, но а и людей. И, кстати, там можно увидеть самого этого священника. А на балконе находится сам Папа Римский. И, кстати, Хорошо, свою интересную. композицию он, на самом деле, ты и посвятил визиту главы католической церкви в США. Это и было сделано для того, чтобы порадовать папу, показать. И вот, смотрите, вы здесь стоите, я тут внизу, и все люди а также ему тримайтеся, тримайте на ногах, або ж тримайте себя в руках, тому что для того, чтобы скласти вот эту споруду, потребно было майже два роки. А зараз до наступных наших талантов. звертаємося до наших селебритис, которые будут отвечать на страшные запитання. Там сейчас повязано або ж с тремя а, крапками, або ж с тремя комами. Как это правильно сформулировать, Лайка? Только ты знаешь про это. Трое точки от наших звезд что такое клуб трех запятых клуб 3 запятых это <рек> какая-то секта клуб с трех запятых вот э а, недосказанность какая-то комнаты на крапку э точно секта сто процентов тайный мужской клуб если бы клуб троеточие, да, тогда можно было сказать, не доска. Трех, запятых бог его знает. Их что три комнаты», гулянка на три дня. На левой стороне Киева. Клуб трех запятых, это люди, наверное, которые э, постоянно не досказывают. Все это с продолжением. <laughs> вот в этом фишка, что ты приходишь, ты не знаешь, что тебе делать. Там же не точно. нет точно. Нет. Там есть запятые. Три. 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 Да, сектантством и правда тут попахивает, потому что реально стартаперы создали некий свой клуб, в который, считается, входят исключительно суперуспешные стартаперы, которые получают за свои изобретения миллиарды долларов. Ведь именно на самом-то деле само число, сама цифра миллиард, в ней-то находится три запятые. А значит, это клуб самых успешных стартаперов мира. Стартап шоу з в одному знову в ефірі. Ми з лайкою вже готові ознайомити тебе з дивовижними винаходами, креативними проектами та лайфхаками крутих стартаперів. Вот. Тим часом Хепі, усі хепі у студії, не тільки Лаяка, я а ще й Фарел Вільямс. До нього звертаємося. І виявляється, він не тільки музикант, не тільки дуже кльовий співак, не тільки греміноносець, але ще розробник. Справ того, що він зараз перекваліфікувався у дизайнера. І отже, Фарл Вільямс нещодавно презентував колекцію одягу, яку зробив разом із з Джистаро і компанія Bionic Yarn. І вони, до речі, займаються переробкою втор е, усякого. Ну так. Пластиковых пляшок, які насбирали з дна океану. Да, и из дна океана, Мирового океану, кстати, ушло на коллекцию любителя свободы того, того самого freedom. Э, freedom! Любимого нашего фарла около 10 тысяч тонн переработанного пластика, поднятого со дна Мирового океана. А значит, экологично. А значит, здорово, полезно, умно, мало того, еще и супер модно. Потому что уж кто-кто, как не фарл, знает, как нам. А вот а сейчас мы видим символы как раз этой коллекции. Это забавный вось Меніх Ото. Да, да, да. Именно он представляет, является главным персонажем <эхрошла> во, всей, во, во, всем бренде Фарла, который Слухай, сам себе придумал. Слушай, крутой дизайн, до речи. Очень красивые вещи, очень стильные. И можно сказать вам, что да, действительно, Но если еще и это такой себе апсайклинг с, с дна мирового океана, значит, сто процентов умно и интересно. Короче, теперь мы можем перетвориться у Фарла Уильямса и у э, подобном одессе. Американская родина взяла и продала весь будинок свій За рады Отже, нещодавно у недавно в местечко Колумбия, что у США, Повернулась эта родина. Она, кстати, состоит из четырех людей, четырех людей, а саме мама Джули, Тато, Тим, 12-летний Тайлер и 10-летняя Кара. И 13 місяців мандрували. И вы не думайте, они вправду не сошли с ума и принимали решение всей семьей, потому что действительно считают, что иметь один дом, вернее дом, это там, где они есть. Они считают, что дом это и есть вся планета Земля. И за 13 месяцев они а, продали свой, собственно, дом и посетили 35 стран. А именно за 396 дней они побывали в Европе, в Южной Африке, в Азии, в Австралии, а, в Новой Зеландии. А это, кстати, 140 тысяч километров. Mm -hmm. Вот так. И они при этом они, и, и, и они еще встыгали детлахи в своих умуразумов, То есть, они действительно проходили какие-то навчания, же с батьками. Але в будь-якому разі, знаешь, мне здається еще циклевый стартап. Тут они зараз намандрували. Не на он и продали свой будинок, але зараз интервью, фоточки, все это за гроши, это кошдой и ему. Помимо этого всего, стартапы. родители еще и ведут свой блог, а значит, 100% могут сообщить о том, как превратить свое, свою жизнь вместе со всей семьей в настоящее путешествие. Они об этом делятся со всеми, кто заинтересован в подобные новости.